Всем доброе утро, лежа на диване. Лежа на диване, лежа на кровати. Ой, влоги вы уже, наверное, все посмотрели с юга. И теперь смотрите, как мы едем обратно. Интересно, сейчас я думаю узнать ваше мнение, конечно, вчерашнее, куда стоит, если что, в следующем году поехать. Что вы думаете вообще о нашем отпуске? Понравился он вам, не понравился, ваше впечатление? Интересно просто узнать. На самом деле отпуск очень быстро пролетел. Но это не то, что сожаление, это понятно, что истечение факта, все, что имеет начало, но имеет свой конец. Но отпуск был длинный, хороший, отличный. Но об этом мы еще не один раз, наверное, где-то в каких-то влогах поговорим. Сегодня мы вчера приехали достаточно поздно ночью. Наверное, время было около 2 часов. 2 часов ночи. Мы остановились в Воронеже, доехали все-таки до Воронежа, потому что были попытки остановиться в Богучаре, это Ростовская область, еще в каких-то Миллерово, небольших городах, но все эти небольшие города, гостиницы в этих небольших городах, простите, просто только проснулись, они были заняты. То есть мы хотели остановиться, чтобы хотя бы около времени было 12, и получается до Воронежа оставалось 200 километров. 200 километров, но все гостиницы заняты в этих городах, потому что масса людей. В следующий раз нужно рассчитывать время, чтобы не выезжать в пятницу. Мы, по-моему, в первый год, когда ездили, в 18-м, мы как-то вот так вот рассчитали неправильно тоже, и поехали в Крым. По-моему, пятница была, что ли. И обратно как-то мы вот поехали тоже в такой же день. Пятница достаточно проблематичный день, тем более перед школой. Вы сами понимаете, то, что в пятницу особенно очень много номеров Москва, Московская область, Владимир, Санкт-Петербург, Пермский край, Саратов, Самара. Все эти регионы это примерно сутки-двое езды от Крыма до дома, ну или там с Краснодарского края до дома. Все выезжают на М4 Дон. И это такая масса людей. Это просто невозможно. Фуры. Мы доехали, я, конечно, устал. Сегодня встал, Паша говорит, что выспался? Нет, потому что мы в гостиницу приехали только в 2 часа ночи. Конечно же, сразу легли спать. Ну, там быстренько, что там, кому нужно было, сделали, и вот легли спать. Ну, может, начало третьего. Проснулся я где-то, наверное, половина седьмого было, начало седьмого. Но нужно было заставить себя спать, лечь, потому что еще нужно было отдохнуть. Потому что меня трясло всего, такое ощущение, как будто я бухал вчера. Ну вот сейчас время около, наверное, полдевятого, 9. Завтрак в этой гостинице до 10 утра. Вот мы сейчас позавтракаем. Ну и потихонечку двинемся к своим кошкам домой. Я почему-то так соскучился по ВДНХ. Я прям представляю, как я хочу посидеть на ВДНХ. Куча эмоций. Вот вчера почему-то, когда-то мы разговаривали, мы просто так устали от этой дороги. Мы никак не могли записать видео. Никак, никаких впечатлений толком, вот, эмоциональных их не было. То есть я вот, мне как показалось, вот я сейчас проснулся и такой думаю, как-то вот вчера видео записалось как-то скомканно, потому что мы из Крыма выехали, что-то долго мучились. Потом по самому Крыму ехали, ой, из Ялты, по Крыму сами ехали, по Тавриде, потом там что-то пихались, толкались в этом светлом полупути Ильича. Ну, в общем, как-то это... В общем, что хочу сказать. Про гостиницу, в принципе, она достаточно нормальная. Сейчас я вам покажу номер, как он выглядит. Называется, вот я сейчас читаю, не могу понять, то ли Дегас, то ли Дегас. Вот на коробке, видите, написано Дегас, отель Дегас, наверное, если я неправильно читаю по-английски. Скажите, я исправлю. Сейчас я вам все покажу, что здесь есть в комнатушке, потому что сейчас Паша в душе. Извините, что в таком видео буду показывать гостиницу, но потому что мы уже поспали. Вчера ночью, в 3 часа, в третьем часу ночи, конечно,
уже невозможно было снимать. Достаточно, ну, стандартный номер, и сделано мне ощущение, конечно, что я спал где-то в станции метро ВДНХ, либо в фойе Дворца культуры. Вот такие вот люстры ассоциируются именно с Дворцом культуры, либо с метро. Выходи, я тебе это. А, ты в халате. Ну вот, смотрите, вышел человек, человек-свисток. Вот, это, он уже сходил, конечно, покурил, и все, молодец, конечно, парень. Ну, мы дали друг другу поспать, потому что мне кажется, вчера чуть-чуть, как мне ощущение было, что я не мог вырубиться, ну, отдохнуть, то есть выспаться. Ой, заснуть, господи. Ты вчера захрапел, Ну, может быть, но вот у меня-то было ощущение другое. У меня, во-первых, ощущение было, что я как будто бы еду, но все-таки мы вчера с тобой сколько проехали из Крыма, с Ялты? 1400 с лишним километров. Ну, 1400 километров. То есть это немало. И дорога, я вот еще раз повторю, что день, если в следующем году куда-то поедем на машине, то нужно, конечно, выбирать, ну, чтобы это была хотя бы суббота. Потому что, еще раз повторю, что или четверг, либо суббота, либо понедельник. Потому что все люди, вот они массой поехали в пятницу. Получается, они едут пятница, суббота и воскресенье. То есть они будут... Или сегодня что, на суббота? Или воскресенье? Суббота. То есть сегодня они все будут дома к вечеру. Ну, москвичи. Москвичи, ну, Питер и еще один день воскресенья. Владимир, Питер, я уже сказал, Пермь, Саратов, Самара, там у кого. Вот у них еще воскресенье останется, день для поездки. И получается в понедельник всем на работу. В общем, вот такой вот номер. Достаточно удобно, кстати, подушки. Что? Очень удобный халат. Халат. А что, его можно забирать? Нет, конечно. Нет? Но поносить можно. Поносить можно. Ну, в общем, здесь даже есть, что мне, знаете, понравилось. Подушка. Есть вот эта вот думка, вот видите, она лежит, думочка такая, ну, типа моих. Ну, естественно, что на ней головой спать не будешь, но, не знаю, там, ну, когда вот я вот не могу без таких думок спать. Вот единственное, что мне показалось сначала, кровать такая, знаете, ложишься и проваливаешься, но она, видимо, как типа ортопедическая. Прикольно сделаны такие штуки здесь, подголовники. Единственное, что мне тоже мешал вот этот цвет, который, вот, видите, он там такой синий светится, он прямо в лицо. Сейчас его не сильно видно, а вечером, ночью он, конечно, глаза подсвечивает. Ну, в общем, яркость можно регулировать, больше-меньше. А что-то у меня не регулируется почему-то. У меня просто он включается и все. В общем, неважно. И включатели здесь, вот там вверху, видите, у каждого такой в подголовнике, а вот здесь, а у меня, видите, у Паши регулируется. А у меня так не регулируется. У меня просто вот включается и все. Ну что, пыль. Смотрите. Я даже прям не ожидал, смотри. Есть пыль? Смотри. Я просто провел. Но это явно, что я не ночью поспал. Смотри. С собой привез, что ли? Видишь? Не то, что я тут ночь поспал, и... Ну, там я тем более даже не буду проверять. А эта люстра, говорю, мне напоминает, как будто во Дворце культуры я где-то в фойе спал. Железнодорожников? Угу, Дворце железнодорожников. Сейчас я тут проведу. Мое любимое дело. А я почему-то так думал, надеялся, что здесь пыли нет. А ее так, кстати, видно, даже без... Даже прикосновения. Ну, то есть, вот я ее вижу, потому что она вот тут вот лежит. Вот. Короче, вот такая вот, ребятки, история. Сейчас я пойду тоже в душ. Здесь есть вот такие набор, ну, типа, это 4 звезды. Поэтому, типа, это не включено в ваш, но можно купить. Короче, это... А? Ну, понятно, но если 4 звезды, ну, должен быть мини-бар в холодильнике. Шоколадки какие-то там, вода, кола, виски, кола. Я королева танцпола. Никогда, кстати, не пользуемся этой фигней, не знаю, для кого это, конечно, нужно. И, кстати, я сегодня укрылся одеялом, даже не стал, правда, заправлять. Был номер охлажден, все круто, но выключили, потому что прямо вот над головой опять кондиционер вот так вот располагается. Выход в свет вот такой, во двор.
Но это Вот. лучше во двор, чем Отель, детская площадка. детская там площадка, да. игрушки. Во двор. У меня почему-то ощущение, что все-таки это какие-то как квартиры еще, нет? Нет, нет. А что это такой большой балкон, такой большой номер? Да. Люкс, Да ладно. Ага. люкс президентский. Лучше во двор. Почему? Потому что здесь вчера ночью столько придурков ездит. Понимаешь, конечно, пятница, последние дни лета. Но музыка гремит просто с такой силой, что просто дома тряслись. Это невыносимо. Несколько людей просто просили, чтобы их заселили куда-то в другое место, потому что у гостиницы есть внутренний двор, и там в другую сторону окна как-то ходят. Просто ужас. И мы тоже спросили, говорю, нас мы в тихом месте будем спать, потому что все едут, говорят, мы там 1000 километров проехали и т.д. и т.п. Можно нам где-то потише, а? Стонут. Что? Стонут. А, стонут, ну. Поэтому, короче, многие хотели, конечно, выспаться, но музыка гремела с такой силой, что вот просто реально мы заходили в гостиницу, соседние дома, вот окна в соседних домах просто дребезжали. Вот с такой силой просто слушают здесь музыку. Ой, так, ну что, хотел вот что единственное сказать, это ванну хотел еще показать. Я вот так вот закроюсь. А перед тем, как ванну показать, я вот что хочу сказать. Гостиница вроде как более-менее и вместе находится, и вроде как нас встретили неплохо. Завтрак я еще не видел, не смотрел, шведский стол. А, Каждая уважающая себя гостиница должна угощать своих гостей шведским столом. Запомните, блядь, это раз и навсегда. И передайте в той гостинице, в которой вы будете, где вам будут предлагать континентальный завтрак, что вы не звери, не собаки и не животные, что вам давали то, что они хотят. Вы платите деньги за обслуживание, и не маленькие деньги платите за обслуживание. И ни одна нормальная гостиница, тем более, которая имеет звездность, не имеет права, блядь, угощать своих гостей континентальным завтраком, потому что их хозяин, блядь, закупил год назад манной каши 5 килограмм или 5 тонн. И это скармливает своим гостям. Каждая уважающая, это моя личная фраза придуманная, и ей пользуйтесь. Каждая уважающая себя гостиница должна угощать своих гостей шведским столом. 4 раза подчеркнул и 5 восклицательных знаков. Я, как букинг-менеджер господина, всегда это учитываю при бронировании отелей. Ну, это просто как отче наш должно быть. Ну что с вами, в средневековье же, почему какой-то хозяин ресторана решает, буду я утром есть манную кашу или яичницу, а если я ни то, ни другое не ем, если я не ем хлеб и масло сливочное, почему я должен из этого выбирать, еще и за это деньги платить? Тогда лучше заселяться в гостиницу, где вообще не предоставляют завтраков. Вообще не предоставляют. Вот это другое дело. Вы встали, приняли решение, не буду завтракать, утром встал, пошел в ресторан. Это другое дело. Короче, самый главный минус в этой гостинице – это слышимость. Это нереально. Я утром проснулся, ощущение, это как было в Сочи. И сейчас я разговариваю, вещаю, думаю, что если соседи есть, они меня слышат. Это было точно так же, как мы были в гостинице «Жемчужина» в Сочи, когда я проснулся и понял, что рядом со мной лежит мужчина и кашляет. И сегодня утром была та же самая ситуация. Спустя сколько там, 7-8 лет, эта ситуация повторилась. Я проснулся от того, что курящий мужчина откашливал утреннюю мокроту. Потом он пошел в туалет писить. И было слышно прямо, как он писал. Вы не верите? Я вам Богом клянусь. Вот просто, я вам честно говорю. Потом, значит, второй раз. Видимо, кто-то пошел в причинное место, и было слышно, как моча попадает в воду, и это все слышно. Потом пошел человек в душ, и в душе мылся. Это, конечно, я вообще не знаю, как. И дальше он кашлял, я пошел, конечно, утром вот проснулся, это было 7, 7:30 утра. Я пошел в туалет, немножко, думаю, тоже по своим делам. Уже по стеночке пытался это делать, чтобы унитаза, а не так, чтобы меня слышали и дальше другие. И умылся немножко, думаю, еще надо полежать, подремать, потому что поздно легли. Я лежу и заснуть не могу от того, что человек дальше продолжает кашлять, и в туалете, пока я там умывался, делал свои дела, тоже это все было слышно, как, значит, он там кашляет, отхаркивается, пукает и все что угодно делает. Это нормально или нет? Это, во-первых, неудобство мне, неудобство другому человеку, который сейчас вот я разговариваю, люди меня слышат. Это ужас. Это главный минус этой гостиницы.
Все остальное еще как-то можно пережить. Я могу поехать так же. Может, я точно так же поеду. Пошел я умываться. А ванну пойдемте покажу. Такие двери сделаны. Правда, вот это все отваливается. Смотрите. Вот так вот все выглядит. Гардероб. Бра. Или как это, светильник называется. Ну и здесь карточка. Вот такая ванна. Достаточно большая и, ну, обычная, так скажем. Есть, ну, наборы, естественно, все. Единственное, что здесь нет индивидуальных. Мне не нравится, вот когда вот так наливают. Мне нравится, когда индивидуальные бутылочки есть. Но, кстати, как этот еще в Воронеже мы первый год останавливались? Бенефит Плас отель, первый год, когда мы останавливались, удивил нас. То, что там все вот в таких тюбиках. И причем и в раковине, и здесь точно так же стоит. Ну, вот мне, не знаю, как-то, мне кажется, немножко неэстетично выглядит, что ли. То есть передо мной тут через 10 человек так мылись. Ну, как в общественном туалете. Это вот как-то не по очень. И что мне самое главное понравилось, это самый плюс, мне показалось. Не знаю, насколько она комфортная. Она большая. Это душевая кабина. Сделана в таком виде. Видите, как она вот так закрывается. Конечно, двери, конечно, дешевенькие, но сам факт того, то, что, ну, круто сделано, что она вот такой поддон, круто так. Шикарный, тропический. Шикарный, тропический. Ну, короче, вот так вот это, ребята, выглядит. Ну, полотенце. Сколько должно быть в 4-звездочном отеле? На каждого 4. Здесь их нет. Здесь 2 полотенца, одно большое, одно маленькое, а 2 под ноги, 3. Должно быть 4. Чё жмотится по полотенцам? А что ты 4-м вытирал? Без разницы. Должно быть 4 звезды. Ты покупаешь буханку хлеба за 100 рублей, и она должна быть целая, а не половинка. Также в 4-звездочном отеле. Положено быть 4 полотенца. Должно быть 4 полотенца, а не 2,5. Их здесь 3. Вот мое маленькое, большое, все. И вот мое неиспользованное ножное и Пашина ножное. И здесь тоже вот раз полотенце и второе полотенце. Все. По 3 полотенца, по сути дела, еще и рваное немножко такое, потрепанное жизнью. Все, короче, Паша пошел, наверное, вниз, да? Ты меня внизу будешь ждать или что? Да. Я тогда это... Вещи я пока не забираю, потому что мне нужно будет потом подняться еще в номер. Хорошо, я пошел тогда умоюсь, в душ схожу. И... Я не буду заправлять, зачем мне там? Надо. Все, я тебя жду. Шли под конец, конечно, вот такое вот безобразие. Оставшиеся фрукты. Такого не должно быть. До 10 часов, еще час у них завтраки. А вот такое вот остатки для гостей, которые пришли после 9. Час завтрака еще. Так, посмотрим, что тут. Сосиски остатки. Ну, как-то несерьезно, конечно. Не подкладывают. Ну, будем сейчас что-то выбирать. Вот это весь выбор еды в этой гостинице. Хлеб. И нет, по-моему, даже... Нет, по-моему, даже тостера. Ну, нищенские, конечно. Самое главное, меня удивляет, что еще час завтрака, и они ничего не добавляют. Вот это как можно гостям предлагать? Это нужно или убирать, если у вас больше подачи нет, либо докладывать, что это такое. Безумие какое-то. 4 звезды отель. Яйцо, омлет, запеканка, 2 каши, какие-то тефтели. Вот это, я не знаю, что такое. Тефтели, буженина, рис. Смотрите, какая прелесть. После замечания моего сразу все вынесли. А так были остатки. И фрукты принесли, и колбасу принесли. А так все было завялое, страшное, старое.
Ну, странно, что вообще это нужно напоминать четырехзвездочному отелю, всю эту историю. Собралось совещание, там человека 4, которые решали, выносить это или нет. Но просто час было до завтрака, час до окончания, а у них это вот остатки. Все. Сейчас я принесу. Еще и тарелок нет, видите? Одни фрукты убрали, зато принесли сразу после втыка хотя бы арбуз. Но сосисок так вот 5 штук и лежит. Я уже второй раз поехал, ключ не можем открыть номер свой. Размагнитился номер, не знаю, что случилось. Прикладываем, не открывается номер. Вот поехал второй раз замагничивать, размагничивать, не знаю, что они с ним делают. Поднялись, перекладываем, дверь не открывается. В общем, ключ нам так и не сделали. Второй ключ тоже не работает. Мы открыли номер, нам горничная открыла номер. Я при выходе его приложил, он тоже не работает. В общем, значит, это дело явно не в ключах. Просто я говорю, может быть, вдруг лежа в кармане, он там что-то как-то размагнитился. Ну, значит, это дело в замке. И тут свет постоянно выключается. Нужно двигаться, как, знаете, вот так вот, чтобы свет не выключался. Да, странный отель, конечно. И он такой, знаете, весь... Я даже сегодня заблудился. Он весь вот в таких вот ходах, ходиках. Ни указателей, ничего нет. Вот такие катакомбы. А там еще зал. Еще бесконечно по кругу. Третий, он что-то всех людей с один лифт на огромнейшую гостиницу. Не подняться, не спуститься. Людям приходится на втором этаже садиться, чтобы ехать на первый через 4-й этаж. Выехали мы с этой гостиницы. Я говорю, Паша, опять, как вчера, эти, как называется, солнце прямо светит прямо в глаз вам. Сейчас вот видите, солнца нет. Что хотел сказать-то по поводу опять тряска это, блин? Я тебе сказал, что у тебя влоги солнечные. Влоги солнечные, да. В общем, выехали с этой гостиницы, и хочу сказать, что, ну, блин, лучше туда не заселяться. Есть, конечно, получше отели, но это просто нужно заранее побеспокоиться. Мы в этом году просто не знали, когда мы будем выезжать, в какой из дней, заранее что-то не забронировали. Обычно мы это делаем уже в Москве, еще до того, как выехать на отдых на море. А тут что-то мы как-то просидели, прождали, и заказал-то его номер, по-моему, только вчера, да, или позавчера. Ну, да. Буквально пару дней назад. Из того, что было, потому что все под завязку. Все придорожные гостиницы под завязку. А в городе тоже все под завязку. Остались только очень дорогие номера. Так. Тряска, прямо невозможно. Короче, что еще хотел сказать. Шампунь говно. Гель для душа говно. Стоял на ресепшене, пока 2 раза спускался, ключ так второй раз не намагнитился. Сказал там этой девке, что решайте вопрос, не собираюсь 3-й раз ходить. Забирайте свои ключи, пусть горничная открывает двери. Взял второй ключ, который оставался в номере, точно так же не работает. Говорю, значит, у вас проблема с замком, а не с ключами. Да, ну какие там девочки такие, знаете, ну вообще. Потом парень там стоял, писал заявление, что он с
там 6 или какого-то там на 27 должен был остановиться, а номер ему не забронировали. Тут же вторая девка разговаривает по телефону, понимаю, что такое. Действительно, у них это часто встречается в этой гостинице. Она говорит: вы, когда будете бронировать, вы еще раз уточните, перезвоните, скажите, потому что у нас очень часто бывает, что люди бронируют, 100% оплачивают, а потом приезжают и брони типа нет. Очень смешно. И вот человек, один из них, должен был остановиться в гостинице, номер стоил 7000 рублей, на простой какой-то бумажке, никак не оформили эту бумажку о том, что типа прошу вернуть денежные средства, Иванов Сергей Петрович, грубо говоря, номер карты, номер телефона, прошу вернуть денежные средства в связи с тем, что типа бронь, там моя бронь номера слетела. Указывайте номер, какой у вас был номер типа в гостинице. Он говорит: так я откуда знаю? Та смотрит в компьютере: ой, у вас даже, знаете, у вас даже номера гостиницы, номера в гостинице не было или нет. Ну, что-то какая-то херня. Другой мужик пришел, говорит, типа: вы же говорили, что места должны быть парковочные, вы же сказали, что у вас свои места у гостиницы и все остальное. Почему номеров, нету парковочных мест? Так же, как мы вчера приехали, начали искать ночью, в 2 часа ночи парковочные места, потому что парковочных мест не было. Вот. Ну, и она говорит: нет парковочных мест. Он говорит: ну давайте решать вопрос с начальством, у вас же кто-то должен быть, менеджер, должен быть там кто-то руководитель сегодня. Она говорит: никого нет, мы одни, вот только вдвоем, и охранник, вот мы только заселяем, выселяем людей, решаем свои типа вопросы, которые нам поставлены, больше ничего не делаем. Он говорит: ну вы же даже не позвонили, типа не узнали, люди же утром уезжают, места должны освободиться. Она позвонила по телефону: нет, к сожалению, мест нет. Ну, в общем, балаган такой, что единственное, заранее, если беспокоиться, что вы едете, грубо говоря, там 29-30 августа и будете в Воронеже ночевать, то в прошлом году Паша делал по-хитрому. Он и в Ростове, грубо говоря, бронировал номера, и в Воронеже бронировал номера. И от нас плясали. То есть мы ехали, понимали, что мы раньше проезжаем Ростова, будем в Воронеже поздно, но мы будем там. То в Ростове просто бронь снимали. А в этом году мы сами сглупили. Ну и поздно приехали, конечно, куча народу и с машинами все. Но это опять не говорит о том, что если гостиница говорит о том, что места парковочные есть, значит они должны быть. В комментариях я указал. Да, в комментариях было указано. Если не должно быть вообще нюху и дела, во сколько я приеду. Хоть в 12 дня, хоть в 2 часа ночи, хоть в 4 часа утра. Парковочное место должно быть. Либо не указывать то, что в гостинице есть свои парковочные места. То есть, не знаю, как-то какие-то странные впечатления, но опять же это 4 звезды. 4 звезды и вот такое вот отношение к этим. Но они выслушали, я тоже им сказал, я говорю, там в ресторане, сказал про ключи, сказал про то, что в наших номерах утром ты ночью просыпаешься от того, что люди занимаются тем, чем они должны заниматься ночью, и в любое время суток, это дело каждого человека. А утром я проснулся от того, что просто человек писает в унитаз, какает, пукает, рыгает, чихает, кашляет, и, говорю, просыпаешься от этого всего ощущения, что, говорю, со мной мужчина в одной кровати спал и начал, совершать все свои прелюбодеяния в постели. Она согласилась с этим, администратор сказал: да, у нас на это жалуются, у нас про это говорят. Я сказал: вам бессмысленно это говорить, писать куда-то там в книгу отзывов, еще что-то. Я говорю: дело отзывники. Я говорю: в отзывниках, когда будут появляться такие комментарии, я говорю, к вам начнут ездить меньше, будут ездить к вашим конкурентам, а вашему руководству все-таки придется сделать шумоизоляцию в номерах, чтобы не слышать, чем люди ночью занимаются и по утрам. Все, и поехали, в общем. Выезжаем с Воронежа. Сейчас время у нас уже 11 час, без 20:11. Ехать нам 530 километров, по-моему, где-то так, 500, скажем. Уже 520 осталось. Из Воронежа эти 20. Тут 40 километров, 7,4 тонн, нужно 40 километров проехать, чтобы заехать, в Воронеж заехать. И 500 километров, будем мы где-то, если с остановками, никуда не торопясь, но я сегодня уже никуда не тороплюсь. В Москве сегодня и везде по всей стране не суббота, чтобы вы понимали. Поэтому пробок особых не должно быть на МКАД.
мы должны спокойно заехать. Тем более, так скажем, более к вечеру. Вечером уже будем дома. Соскучился очень, почему-то сегодня поймал себя на мысли, уже сказал в начале влога, соскучился по ВДНХ почему-то. Вот прямо хочется приехать и посидеть на ВДНХ, погулять по ВДНХ, ну и все. Ну хотя по отдыху, по Сочи. Сочи было По Сочи было очень хорошо. Хотя по Крыму, конечно, я скучаю. И сейчас будешь долго вспоминать, как этот отпуск начинался, как к нему готовились, как он начинался, как мы поехали, как только дорога утром была, и как мы в Керчи были. Ну, в общем, все эти дни, они в голове сидят. Единственное, что мы вчера с Пашей поймали себя на мысли, что было всего столько много, потому что мы уже без камеры вчера записывали, и было настолько всего много, что мы некоторые моменты даже не помним. Я у него просто спросил потом, ну, потому что я уже начинаю спать хотеть, там уже после 12 начал, так скажем, клевать, начал разговаривать, что это. И поняли в общении, что мы вспомнили это, то, 5, 10, а о некоторых моментах, которые были особенно в начале отпуска, мы про них забыли. Например, о мысе Фиолент. Там о чем ты еще что-то вчера еще говорил, какие-то... Ну, что-то о Керчи мы вспоминали. О Керчи там вспоминали, да, ну, там, ну, много там какие-то места, я говорю, слушай, я даже не помню в Судаке, где мы были. Я говорю, мы отдыхали в Судаке, я говорю, а что мы там в Судаке-то? Ну, съездили, говорю, там на мыс Меганом, да, как называется, да там, и все, что где, мы, говорю, у нас машина все стояла. Мы ничего никуда не ездили. Сегодня чуть поэмоциональнее, да, вчера как-то мы разговаривали, вообще не хотелось ничего, уже так уставшие были с дороги, а сегодня как-то с утра получше. Паша говорит, да хера себе. Что ты там сказал? Мыс Фиолент, мыс Меганом. Фиолент, пляж, не были мы там. Ой, Фиолент, Хамелеон, пляж, Голубая бухта, Меганом, Тайган, пещера. Что еще там было? Морские прогулки, Дельфины. Про дельфины я вообще забыл. Царский пляж. Столько всего было. И, конечно, я такой, о, да, точно. И вот про эти места мы, ну, как бы стали забывать. Естественно, что и точно так же и в Евпатории, и куча эмоций, которые друг на друга просто наслоились. И они, конечно, будут воспоминания, особенно когда ты будешь пересматривать видео и будешь смотреть фотографии, потому что, честно говоря, я в этом году вообще ничего не успевал. Фотографии сначала как-то выкладывал, что-то делал, а потом уже, ну, не успевал. И вот сегодня только вот я приеду в Москву, и комментарии, прошу прощения, и явно, что я уже на них там по большому счету где-то что-то отвечу, особенно там зрителям, которые постоянные, потому что явно, что они ждут и поддержат меня очень долгое время. Поэтому все сегодня, завтра займусь этим и потихонечку отвечу, фотографии выложу. Но, еще раз повторюсь, как бы не было грустно, но всю жизнь отдыхать невозможно, потому что даже если у тех людей, у которых есть деньги, они готовы отдыхать и могут отдыхать всю жизнь, то вот это вот вкус путешествия, ну или надо просто менять реально города, страны и все остальное, тогда, может быть, оно не приестся. Хотя каждый день в перелетах, ну, тоже все это приестся. То есть вкуса вот этой изюминки, которой ты ждешь год, основной, да, моря, ты его просто перестанешь ощущать. И все, что не вечно под луной, все, что начинается, оно имеет свое физиологическое, биологическое завершение. Поэтому отпуск, конечно, начался, как бы не было жалко. Хочется, чтобы все это началось сначала, поставить эту заново пластинку, начать снова путешествовать. Но, как Паша правильно сказал, впереди же тоже может быть всего много интересного. Впереди осень и зима, и весна, и везде можно куда-то хотя бы на пару дней, но куда-то съездить. Ну вот, поэтому жалко, но жизнь продолжается, и путешествия, и самое главное, если кто-то досмотрит это видео до конца, все-таки порекомендуйте нам, куда можно все-таки съездить, попутешествовать, может быть, что-то порекомендуете. В общем, поехали мы в Москву. Всем спасибо за просмотр. Не останавливайтесь в этой гостинице. Лучше никогда. Приехали, еще дверь не открываем. Сейчас посмотрим на их реакцию.
соскучились или нет. Доча? Доча? Доченька? Доченька? Маруся? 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 Это кто такой? Маруся? Маруся? Ты, наверное, отвыкла даже разговаривать. Марусенька. Девочки. Доченьки. Те мои хорошенькие. Вы мои хорошие. Эх, вы мои хорошие. Ой, мои девочки. Да, ты моя девочка. Маруся. Маруся. Да, мой хороший. Ну, Люся. Ну иди поглажу, иди скорее, иди ко мне. Иди скорее, иди. Да соскучились или нет? Соскучились или нет? Люся. ну, А чё, не поняла, что, да, доченьки? Где мои Люси? Долго нас не было, очень. Очень долго не было в этот раз, да, совсем. Совсем нас долго не было. И Халюся моя. Ты моя Халюся. Моя Халюся, иди ко мне. Ой, нет. Ты, Маруся, подросла. Марусенька, ты подросла. Ты подросла, моя хорошая. Подросла моя девочка. Да, подросла. Подросла. Сейчас надо все это вам стирать. Все эти лежанки, вон, все шерсти. Где моя Халюся? Где моя девочка? Где моя куколка маленькая? Да, соскучились? Мои Халюси. Как провожали. Моя Халюся. Я... Только не разговаривает. Почему-то не разговаривает. Почему-то не разговаривает у меня Халюська моя. Ой, ты моя девочка. Так, ну что вы тут у нас набезобразничали? Давайте посмотрим. Уже вижу, тут все лежит, Валя. Да никто это мы ходим, Маруся. Маруся, это все мы ходим. Маруська. Ой. Конечно, вы тут даете. Ой. Что вроде бы одни были, а пыли столько, что как будто бы тут целая армия была. Я ж все прибирал. О, перед тем, как уехать. Так. Ну что тут у вас? Чистота, порядок. Мухи летают. Ничего не это. Как называется? Ой, такое ощущение, ребята, как будто бы и не уезжали.